Eşitesiniz, deniz şuvulday. Taşçıklarını birer birer alıp taşlay, dalgalarından hırımını sıypay. Laf etti. Tuzlu suları manga şekerden tatlı. Soğuk suları manga ateşten sıcak. Kara denizim, ne kadar güneşler battı, ne kadar güneşler senin suvundan çıktı. Nasıl Dülber bak. Как любой творческий человек, я отражаю реальность такой, какая она есть. Грустной, трагической, иногда радостной, иногда прекрасной, иногда божественной, иногда удручающей. Ну, сейчас, наверное, пишется особенно яростно и злостно. Не знаю, как объяснить. Сейчас другие чувства, сейчас на первый план выходит вот какой-то внутренняя отвага. Первая часть «Ватансызлых» называется, и это стихи о родине, и пространство Крыма, родины, и в то же время ощущение безродения. Вот «Ватансызлых» переводится так. Это одно пространство. Следующая часть – это стихи о любви, и я назвала эту часть «Кайнат», «Космос». Тут свое пространство внутреннее, космическое и мистическое. И третья часть называется «Дерья», «Бурная река». Символизирует собой жизнь, философию жизни, стихи о творчестве, о жизни. Любовь к родине, она неизменна. Она была у наших предков, она будет у наших потомков. И вот это острое ощущение родины, которое привело нас всех обратно сюда, которое поможет нам здесь быть, жить и творить еще многие тысячелетия, я уверена в этом. Это все то, что не меняется. Куда бы мы ни уехали, где бы мы ни были, мы своими мыслями все равно находимся в одном пространстве. Хырым, көкте йылдызлар, ятып бахам. Хырым, көкте язылған, оқып тапам. Ава салқын, дады инжир, қоқысы армут. Хырым, өміріміз бір, жанкой ве ускут. Ябанжылар тезден кетер, ағлама битам. Хырым, йылдызлардан антер киген bu hafta. Малимыз тынчыған, дереміз тар. Хырым, сені sevgen insan, tek Хырым татар. Если кто-то хотел бы иметь у себя эту книгу, то лучше всего заказать ее заранее, потому что тираж будет небольшим, и в магазинах этой книги в продаже не будет. Будет она вот только для тех, кто действительно ее хочет. Что осталось тебе? Эти горы и лес, эти звезды родных и бескрайних небес, ржавый путь поездов и безрыбная гладь. Что осталось тебе? Без конца целовать эту землю, пронзенную дикой стрелой, эту землю, казненную речью чужой, эту землю, и нет во вселенной такой, эту землю, нанизанную на плеть, эту землю, где нам суждено умереть, если надо, и за нее умереть.